Сегодня у нас обзор новости в этой маршрутке. Я вам ее хочу рассказать. У нас будет функция, потом будет обзор посудомойки, потом будет обзор раковины. Вот. Вот здесь вот нам нужно вот это вот насыпать. И вот это вот у нас вот здесь вот такой вот баллончик. Сюда вот закладываем. И сейчас высокая кухня такая вот включили. Вот хлопок. Все функции стиралки. Видите, вот там такое вот. Что-то она у нас зависла. Секундочку, ребята. Мне надо ее посмотреть. Секунду. Подождите, Маришка. Мне надо смотреть. Что это с ним? Палочка, что ли? Много насыпал, нет? Смысл? Ча! Да блин! Что с ним такое? Функция же нормальная. Ладно, давайте будем дальше снимать наш обзор. Ну, надо размешать.